Ну, кстати, а наша сессия, я хочу, чтобы вы были в курсе дела. Сами мнения, после мнения, разницы мнений. Продолжается бесконечная информационная война со стороны Осетии, в адрес ингушей, чтобы спровоцировать ингушей, как в 1992 году. В истории люди, человечество, люди, государства всегда воевали. Рано или поздно война заканчивалась, наступал мир, и жизнь продолжалась. Но, увы, осетинская сторона об этом не хочет думать и понимать. Они надеются, что российский беспредел на Кавказе вечен. Этот беспредел будет твориться до тех пор, пока русский народ не проснется. Этот народ еще не понял, что с ними и со страной происходит. Все российские нации и народы смотрят на русских, как на государство, образующую нацию. Думают, неужели русские допустят, чтобы второй раз развалили государство? Здесь, на Кавказе, искусственно нагнетают обстановку осетинская сторона. Своими доносами, в частности, больше обвиняя ингушей. Осетинская сторона постоянно занимается сбросом материалов в СМИ, провокационных материалов. Например, выступление депутата, выступление министра имущественных отношений о восточной границе с Ингушетией и закрепление ее на основании границы 1957 года, возникает большой вопрос. За что Россия из всех кавказских народов определила Осетию в особый статус и назвала республику форпостом Юга России? Наверное, за то, что провоцирует, терроризирует ингушей, или за особое сотрудничество во время войны с немцами. Почему в России ингушский народ со времени появления России на Кавказе находится в рамках бесправия, беззакония на государственном уровне? Сколько будут длиться сталинские репрессии над этим народом? За массовое предательство осетинов во время войны, используя свою неограниченную власть, осетин Сталин обвинил ингушей в том, что якобы Гитлеру подарили коня, что они бандиты, изменники Родины и враги народа. И 23 февраля 1944 года ингушский народ депортировали с клеймом предательства с целью, чтобы отдать ингушам ингушские земли осетинам. А попытка власти Кремля повторно объединить Ингушетию с Чечней, это дело рук опять осетинских националистов, чеченской власти. Но Кремлю следует подумать, что такой акт в международном отношении станет оправданием сталинских репрессий. И это повторное насильственное обвинение станет противозаконной репрессивной мерой. Какие бы козни не строила осетинская сторона против ингушей, пришло время возврата чужого, начиная от Верхнего Ларса, включая Владикавказ. Все правобережье реки Терека должно вернуться в состав Ингушской республики. Со всеми населенными пунктами до Бадакаюрта, Элхотова. В 1992 году осетинам удалось натравить русскую армию на ингушей. А в 2008 году осетины натравили Россию на Грузию, чтобы забрать у грузин землю. Курам на смех создали на грузинской земле юго-осетинское государство с 6-тысячным населением. Осетины зря думают, что грузины оставят им эти земли. Южная Осетия Сталиным была создана против воли грузинского народа в 1922 году с дальним прицелом на будущее, чтобы передать эти земли осетинам. Далее не надо дурачить народ. Во время высылки ингушей
Им не давали никакие сроки, никакие моратории, никакие на выселение ингушей никто не думал, что будет с ингушами, куда денутся ингуши. Нам нечего думать, куда денутся осетины. Никуда не денутся. Чьи руки не запачканы ингушской кровью, кто не хочет жить с ингушами, те осетины, как и раньше, будут жить с ингушами на ингушской земле. А те, которые говорят, что совместная жизнь невозможна, пусть уходят куда угодно. Это их выбор. Ингушетия и так является многонациональной республикой. Ингуши никогда никому не запрещали жить на своей ингушской земле, в том числе и осетинам. Всему есть предел. Тимур, ты можешь уполновикивая один ашдыр, 100 тысяч ашдыр. Şu lice box, ve lice box na hadalian. Hem vici lider zaks daar is der. Bedoel. Nou, we staan dan. was Nou, dan- eerst maar dan. Nou, en de dag was de wedstrijd. Жақсы оған Тимур. Ер цабай шоу махшта. Жегин тету кутер. Nou, we staan dan. Жегин я бутал я сапал Ja, nou, we staan. Дал мяш лин ар боху. En, dat is zo. Шunu боху. Yes.